Сразу что-то как-то не обратил внимания на уровень масла. Сейчас долил. Грамм 800 налил. По максимальному уровню. Да, максимальный уровень. Гидрики стучали. У меня такого не было. Сейчас попробуем еще довести. Все, лампочки погасли, уровень масла в норме, давление в норме, ничего не горит. Гидрики стучат. Ну, возможно, то, что двигатель разбирался. Масло накачается. О, перестал стучать. Потише стал. Сейчас масло прогонит и не будет стучать. Ну все, в принципе. Продолжаем сборку. Смысл его мучить? Ну, вроде завелся, заработал.